Вот то, чем вспоминала Ямщикова, да и вы, это вообще они просили вообще у вас не тренинг по написанию проекта, э, по написанию проекта для конкретной организации. У них была потребность в аутсорсинге. Они хотели вынести часть услуг за пределы своей организации, как они выносят, например, перевозку или еще что-то. Ничего страшного в этом нет. Это они не заказывали дизайн тренера, э, проекта, понимаете? есть вторая часть, есть еще проект менеджмент, они могли заказать и это они могли заказать и оценку этого проекта, они могли заказать и фандрейзинг к этому проекту именно вот так, в таком виде услуги мы предоставляем, иногда предлагают на аутсорсинг, ну страшно сказать держитесь за стулья, вообще все а они будут получать только награды вам знакомы такие организации? а они будут претендовать на то чтобы получать награды а наша роль получив деньги оказаться работу. в тени. Да. Есть и такая услуга, и мы ее оказываем, и нечего стесняться. Понимаете, вопрос действительно этичный. Кому мы такие услуги будем оказывать, а кому нет? Будем ли мы делать из э, частного фонда игрушку, а сами оставаясь в тени? Делали? Делали. Делали. Под ключ. Благотворительный фонд под ключ. Понимаете? По, всем параметрам он благотворительный фонд. Если здесь как бы моменты положительные? Однозначно есть. Дело в том, что именно так действуют и венчурные филантропы, между прочим. Они поднимают эту никакую организацию по всем параметрам, входя в нее по пояс или даже по шею. Этот стиль называется венчурное инвестирование. Есть у вас такая услуга? Замечательно. Нет у вас такой услуги, нечего пенять на то, что вам опять не тот попался глупый, недопонимающий. Да нет такого, народ вам не тот попался, понимаете, не те организации попались. Но это, это, это неправильно вообще. Они вот такие, понимаете, они вот такие. Ваша задача э, в чем-то опуститься до них, а в чем-то подтянуть до них, называется гармонизировать отношения. Вот это вот как задача, как бизнес задача. Да?